Дополнительные меры по предупреждению распространения коронавируса в Якутии. Какие обязательства появились перед прибывающими в республику? Карантин в Алдании и поселке Ленинский. Как изменилась жизнь в Южной Якутии после появления COVID-19 на ее территории? Поддержка Центральной районной больницы. Компания «Полюс Алдан» закупила аппараты искусственной вентиляции легких. В эфире новости, в студии Юлия Великодная. Айсан Николаев ввел дополнительные меры по предупреждению распространения коронавируса на территории Якутии. Граждане, прибывающие в Якутию, обязаны изолироваться на 14 дней. Жители республики по месту жительства, проживающие в других субъектах, в обсерватор. Все прибывающие на территорию Якутии должны немедленно уведомить о своем прибытии, месте и датах пребывания, сообщить контактные данные на горячую линию по номеру 112. Также гражданам запрещено покидать Алдан и поселок Ленинский, а также заезжать в эти населенные пункты в связи с объявленным карантином. Министру внутренних дел рекомендовано организовать круглосуточные посты на въезд и выезд из Алдана и поселка Ленинский. В Ленском районе официально подтвержден новый случай коронавируса. Об этом заявил глава Якутии Айсан Николаев. Анализы выявили заболевание у женщины, супруг которой заразился ранее. Семейная пара прибыла из-за рубежа через Якутск и находилась на самоизоляции. На сегодня в Якутии 10 больных коронавирусом, 5 в Алдане, 3 в Якутске, 2 в Ленске. Вместе с тем, вот сегодня утром буквально сейчас поступила информация, у нас есть 2 предварительно положительных результата. Один из них у жителя Горного Улуса, второй у жителя города Якутска. В первом случае семейная пара находилась на лечении в Санкт-Петербурге и прибыла на прошлой неделе к себе на родину, но постоянно находилась она в режиме самоизоляции. И полученные анализы сегодня нам еще до конца дня будут окончательно подтверждены Роспотребнадзором, но пока предварительно положительные. Анализы у мужчины по берегостях имеются. По городу Якутску тоже до конца вечера проверочные работы будут завершены. Тоже с высокой вероятностью доли. Есть случаи подтверждения коронавирусной инфекции. Здесь пока окончательный источник мы называть не можем. Вместе с тем родственники данного мужчины на прошлой неделе вернулись с учебы из Москвы. Глава региона отметил важность режима самоизоляции на примере Алдана. Его несоблюдение привело к объявлению карантина в городе. В поселке Ленинский также вводится режим карантина. В район переброшены дополнительные силы. Хочу сказать, что режим карантина у нас полностью введен по городу Алдану. Он уже соблюдается. Туда переброшены дополнительные силы и медиков, и представителей МВД. Сегодня туда выдвигается также определенная группировка Росгвардии для обеспечения соблюдения режимов карантина. Режим карантина, конечно же, гораздо более жесткий, чем тот режим самоизоляции, который ранее был предписан. Также мною подписано решение о введении такого же режима карантина для поселка Ленинский, но это практически пригород Алдана, они соединены транспортной схемой, и по просьбе главы Алданского района такой режим по этому пригороду тоже введен. О состоянии пациентов Алданского района рассказывает главврач Центральной районной больницы Дмитрий Сергин. По состоянию на 13 апреля текущего года в инфекционном отделении Алданской Центральной районной больницы находится 5 пациентов с подтвержденным диагнозом коронавирусной инфекции. 6 пациентов находятся с подозрением на коронавирусную инфекцию. Данная категория пациентов получает всю необходимую терапию. Буквально вчера к нам прибыли специалисты с города Якутска для оказания организационно-методической помощи для наших специалистов. В том числе консультируют в части назначения лечения. Также хочу сказать о том, что в ближайшее время к нам поступят дополнительные средства индивидуальной защиты. Это костюмы и маски. Также к нам поступило 5 аппаратов искусственной вентиляции легких. Сейчас проводятся пусконаладочные работы.
Напомню, на 49-летнего мужчину, который нарушил режим самоизоляции в Алдане, возбуждено уголовное дело. Напомню, что он нарушил предписание, не выдержал 14-дневного срока нахождения дома. Вышел в место массового скопления людей на местный рынок. Нарушителю вменяют вину по части 1 статьи 236 Уголовного кодекса «Нарушение санитарно-эпидемиологических правил, создавшие угрозу массового заболевания». Она предусматривает штраф в размере до 700 тысяч рублей, либо лишение свободы до 2 лет. Предварительно установлено, что мужчина посещал общественные места города Алдан и контактировал с достаточно широким кругом граждан. На данном этапе удалось их установить и изолировать в обсерватор. Сам подозреваемый находится на лечении в инфекционном отделении Алданской центральной районной больницы. Поддержку Центральной районной больницы оказала компания «Полюс Алдан». Они закупили и доставили 6 аппаратов искусственной вентиляции легких. Также экспресс-анализы на COVID-19 в скором времени начнут проводить в Алдане. На базе спеццентра организуют лабораторию. Для этого закуплено ПЦР. К концу следующей недели оборудование доставят в город. Для этого «Полюс» выделил средства и уже закупил оборудование, в частности ПЦР. Это аппарат, без которого, в принципе, такая экспертиза невозможна. Кроме этого, договорились с главой района о ремонтах и необходимых, там сказать, изменениях, каких-то строительных, там, профилактики, тоже вентиляции и прочее. И, как я знаю, уже несколько компаний тоже подключились к этой работе. Сейчас на спеццентре работают несколько подрядных организаций, которые приводят его, так сказать, к тем стандартам, которые сегодня требует Роспотребнадзор. Вот. И мы там тоже также подключились. Кроме того, что выделили средства на ремонты, также и выставляем подрядные организации. Алроса передала почти 7 тысяч тестов новой системы тестирования COVID-19 изотерм SARS-CoV-2 РНК-скрин в лаборатории Якутска и Мирного. Тесты российского производства. Их действие основано на диагностике полимеразной цепной реакции. Преимуществом системы является то, что она готова к применению в стандартных ПЦР-лабораториях и не требует дополнительного оборудования. Кроме того, использование нового метода более чем в 3 раза сокращает время ожидания пациентами получения результатов анализа и снижает риск получения ошибочных результатов. В частности, пациент получает анализ уже через 1 час с учетом того, что предварительная обработка образцов занимает 35 минут, а время исследования 25 минут. Православная церковь призвала своих прихожан совершать обряды и молиться дома. Она заверили, что в Якутске рекомендации соблюдают. Так ли это на самом деле? Дмитрий Тымыров посетил молебны в столице. Ограничения в столичных храмах и церквях были введены еще в конце марта, когда вышел указ главы региона о противодействии борьбы с распространением COVID-19. Сегодня во всех религиозных центрах Якутска пустые залы, в объектах находятся лишь священные служители. Как был издан указ президента республики Арсения Сергеевича, мы сразу же, подчиняясь этому приказу, что не собираться более 50 человек было изначально, мы сразу же закрыли пятничную молитву, потому что у нас в пятницу так достаточно большое количество собирается верующих прихожан, которые совершают молитву. В столичном Датсане тоже введен режим запрета посещения храма. Но, как говорят ламы, они проводят свои обряды с использованием современных технологий. У нас было запланировано на большие молебны, конечно, да, вот. В связи с самоизоляцией, с карантином, все отменили и проводим там в закрытом режиме через онлайн. Вот. А священнослужители, они находятся постоянно здесь, вот. Никуда не выходим, да, самоизоляция.
Также по обращению председателя синодального отдела Московского патриарха по взаимодействиям церкви с обществом и СМИ Владимира Лигойда ограничение посещения церквей во время православных праздников не обязательно. Цитата: «Пасха – время радости, а не скорби об усопших. Таким образом, отказ от посещения могил наших предков в день Воскресения Христова не является ни грехом, ни предательством памяти умерших». Конец цитаты. Все эти мероприятия направлены на защиту населения от распространения свирепствующего коронавируса по всей планете. Так что оставайтесь дома и не подвергайте себя и окружающих к опасности. Дмитрий Тымыров, Джустан Иннокентьев, Якутск. Не переключайтесь, мы следим за развитием событий в республике и за ее пределами.